Вюрцбург, Вюрцбург, город милый, мы не зря селились тут. Что в тебе нас поразило? Дивный праздничный уют. Здесь и горы, и долины, и красивая река, замок сказочный, старинный, что пронзает облака. Замок тот короны вроде в мире высшей красоты, где прогнулись, как при взлете, крыши, башни и мосты. Глянь налево ли, направо, всюду чудные места. Даже мини-Ниагара возле старого моста. Те, что здесь когда-то были, все красе сдавались в плен, красоту твою хвалили даже Моцарт и Рентген. Слившись здесь с твоей судьбою, чудо миру показал, резиденцию построив, славный Нейман Балтазар. Вюрцбург, ты хорош собою, словно маленький Париж, где не ходим мы порою, где не глянем выше крыш. Всюду виден замок Бродский, и видны напротив в ряд виноградников полоски, что полнеба зеленят. Хоть пейзаж твой и привычен, неповторен весь твой лик, что предельно симпатичен, хоть не мал ты, не велик. А еще вдобавок люду, потому так дорог ты, что царит в тебе повсюду красота без суеты. Ты такой прекрасный рядом, будто не был здесь и ад в век 20-й, в 45-м. Самый страшный месяц март. Дружишь зло на зло со сказкой, как строитель, как творец, и притом приветлив, ласков, как заботливый отец. Красотою души грея, всех ты радовать готов, прославляя галерею из немецких городов. Мы тебе желаем, город, обрести побольше див, чтобы был ты вечно молод, и удачлив, и красив. Чтоб ты лиц не видел хмурых, слыша
крики давние. Мюнхен, Нюрнберг и Вюрцбург, гордость всей Баварии.